З Дукінфо сьогодні присів на хвилинку, комбат 15-го запасного батальйону. Це місто Харків, друг самурай. Друже самурай, вони так давно вийшли з цієї хати. Скажіть, будь ласка, з чим ми сюди повернулися сьогодні? Ой, з чим я повернувся? вернувся? Повернувся з новостями, повернувся з очень большим об'ємом планов, мічів і впечатлення по поводу самого Харкова. Озвучуйте. Впечатления, ну сложно сказать, что они хорошие, тяжелые впечатления на самом деле. Город очень сам по себе тяжелый, и процентное соотношение людей патриотически настроенных и, скажем так, ваты, я бы, наверное, сказал 70 на 30. Они скрывают, они этого явно не показывают, но это все понятно, что они ждут. Они ждут, когда можно будет вывесить флаги ХНР. Они ждут, когда наконец-то придет Россия. Некоторые прямым текстом подходят, когда знают, что никто по стороне их не услышит, никто не, не, сможет там подтвердить их слова, там, или они не записываются. Они прямым текстом говорят, что ничего-ничего, мы вас били на Майдане, скоро еще вас будем бить. Тобто -то так подходите, да, прямо а вы что говорили? Такое. Есть и такое. Зрозумело. Чего вы не чекает от России? Да на самом деле чего они ожидают? Они поддаются пропаганде, которая очень обширна и очень... Звиткивана. Канал российский никто не отменял. Угу. Они все так же продолжают транслироваться и близость к российской границе... Тем более этому способствуют. Очень много людей имеют родственные связи, друзья, комовья, mm -hmm. родственники, братья, сестры. Естественно, это очень сильный якорь именно к России. Очень сильная привязанность. Плюс, опять же, пропаганда, которая очень многие вещи извращает и очень сильно изменяет сознание людей. Причем далеко не в самую лучшую сторону изменяет сложно с этим всем бороться, очень, очень много работы в этом поле, скажем так. Что уже? Что делаем уже? На самом деле еще не так много, еще только развиваем именно этот вопрос, вопрос пропаганды, именно правильной пропаганды, украинизации и патриотизма. Работаем с молодежью. Сейчас начали проводить работы, патриотические встречи с детьми в школах. Приглашать ребят, которые вернулись в передовой, чтобы они встречались с детьми, рассказывали о украинской армии, о том, что происходит на самом деле, как происходит. Очень много интересных впечатлений. Один из результатов такой встречи это сегодня чуть ли не полмашины привезенные подарки именно от школьников, всевозможные обереги, куклы, мотанки, рисунки, очень много всякого привезли. И очень много привезли конкретно из Гербичевских школ. Именно там очень как-то uh -huh. более патриотически настроена сама местное население само по себе. Ну там и глава сам по себе патриот и очень отстаивает именно интересы украинизации именно и именно патриотизм. То есть все начинается с головы? Да, да. Если глава это поддерживает, то оно и развивается. Если же в других регионах, в других районах это встречает сопротивление со стороны властей, то соответственно и результат получаем. как так. Что планируете? Планируем. Так планов очень много на самом деле, начиная от самого элементарного продолжать работу в школах и раздевать ее, разворачивать более обширную пропаганду и в ближайшее время уже найдено нами помещение под комендатуру, уже будем разворачивать патрулирование города. Mm -hmm. Как оно получится, будет ли это патрулирование совместно с правоохранительными органами? Mm -hmm. Все-таки, так как у нас нет официального статуса, есть определенные нюансы в этих вопросах. Вы можете вопрос. регистрировать громадскую организацию да, для патрулирования? Да, именно этим мы собираемся сейчас заняться. И опять же, ж, никто не отменял такого юридического нюанса, как а, гражданский арест. Существует такое понятие, уже проводили некоторые консультации с юристами, угу. которые позволяют там, в определенных случаях использовать это. И собираемся запускать вот такое патрулирование города для обеспечения порядка, спокойствия. Что еще? Планируем развивать. Уже есть у нас база непосредственно расположения батальона. Планируем ее развивать и планируем э, сделать очень широкую, очень большую полигон, полосу препятствий и, и как своих бойцов там обучать, так и приглашать всех желающих. Угу. Причем желающих даже тех, которые не имеют отношения к батальону, но имеют желание пройти какую-то подготовку, угу. они будут иметь эту возможность. Инструктора я. Инструкторов на данный момент подбираем. Есть очень хорошие люди, действительно опытные, знающие. Их еще недостаточно, не буду говорить, что уже все набраны. Пока что еще подбор инструкторов происходит. Угу. Зараз е, суспільство розділилося в зв'язку з вчорашніми новинами, розділилося на дві е, категорії. Одна категорія це ті, які, е, які вітають визнання бійців ОПА. Е, Учасниками бойових дій і заборону комуністичної партії. Інша категорія людей це ті люди, які кажуть, що це не на часі, що це може спричинити якісь заворушення. І особливо в цьому контексті звучить саме регіон Харкова. Як у вас що що ви думаєте на цю тему? Якщо ветеранів ООН-УПА, я вважаю, що це нужно було зробити правильно, Вони заслужили це признання. Что касается запрета коммунистической идеологии как таковой, символики вообще, я тоже считаю, что это необходимо. Но, опять же, на мой личный мой взгляд, это далеко вопрос коммунистических всех этих моментов. Это не самая первостепенная важность на данном этапе. За эту прошедшую только ночь после вот этого принятия постановления у нас свалили, насколько я знаю, три памятника. Uh -huh. Сразу же. Там были и памятники Ленина, и Арджиникидзе. Три uh -huh. памятника свалили. Молодцы. С одной стороны, молодцы, с другой стороны, это сразу же вызвало негативную реакцию. Потому что. Мы общались непосредственно с моим начальником штаба, и мы переживаем за то, откровенно скажу, чтобы на вот этой волне не затронули памятники воинам Великой Отечественной войны. Угу. То есть как бы есть вот эта вот тонкость, и чтобы люди понимали вот эту вот тонкость, что... Коммунистическая там, пропаганда, памятники коммунизму и всему остальному это одно, а памятники войнам Великой Отечественной войны это немножко другое. Я считаю, что эту разницу нужно понимать, и ни в коем случае я считаю, эти памятники нельзя трогать. Как угу. вы будете Розбиратися з комуністичною символікою з назвами вулиць, площ у вас там по моєму цього більше ніж достатньо. Да, у нас цього достатньо, але Харків сам по посіб достатньо такий складний регіон. Для начала попитаємося це все, скажімо так, законними путями решити. Uh -huh. Будемо вносить предложение и в предложение совет. На то, щоб зміняли назви вулиць, або що там ще подобається. Uh -huh. Всі же этого не буде проїздити, значит поменять самостоятельно таблички, ми зможемо в будь-який момент. Ну, ви говорите про силове зняття табличок, так, да, так насильно взяти і зняти. А ви не думали про те, що на базі вашого батальйону можна було б запровадити таку ініціативу, як, наприклад, Комітет духовного очищення? задумывались над этим и ведется работа в этом отношении, но опять же это нужны идеологически подкованные люди, правильно понимающие все эти вопросы, чтобы они умели донести это не только до людей, которые, скажем так, в теме, но и те, которые окружают нас в повседневной жизни. Є у вас шляхи донесення цієї інформації? Так. Да, на даний момент, починаючи від печатної продукції, яку ми зараз розпространяємо, всі можливо Де друкуєте? На місцевих типографіях. Хто пише? Находим ребят, есть у нас, которые обладают некоторыми, скажем так. Ну, бачите, каже, ты не идеологично подкованных ей, выявляется, если пошукать. Есть, есть, но когда человек конкретно именно идеологически подкован, это одно. А когда человек берет уже готовые материалы и распечатывает их, все-таки это немножко другое. И когда происходит какая-то лекция, то есть личная встреча с человеком, который правильно может донести до аудитории какую-то мысль, правильно ее разъяснить, чтобы угу. люди поняли смысл, это немножко одно. Кого да. запрошивали уже? Еще ни, никого не приглашали, еще только планируем. Зразумеваемо. То есть есть планы? Е Даже планы, планы, да. Планов на самом деле очень много. Работы очень много, планов очень много. За что хвататься, не знаем, рук не хватает. Как всегда. У нас Дукінфо, присів на хвилинку, комбат 15-го запасного батальйону, місто Харків, друг самурай.